Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные гаремные гадания из Турции для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Тема сегодняшнего гадания звучит так. А есть ли любовь между вами? В чем сила вашего взаимного притяжения? Пожалуйста, кому эта тема интересна, посмотрите на песочек. Подумайте о своем любимом человеке, либо о том человеке, который вас интересует. Вспомните его глаза, его голос, его улыбку, ваш последний разговор, вашу встречу. Мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. В чем сила нашего притяжения? Есть ли между нами любовь? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую полезную и самую значимую информацию. Так, давайте же прям сразу ответим на вопрос. Есть ли между вами любовь? Есть ли между вами любовь? Так. Угу. Так, мои дорогие, что я хочу сказать. Человек, которого вы загадали, этот человек, скажем так, у вас чувства к друг другу очень похожи, очень похожи. Я бы сказала, что вы даже друг друга зеркалите. А любовь ли это? Нет, это не любовь. К сожалению, это идет именно так. Это не любовь. Это мечты, это надежды, это, понимаете, это ожидание любви. Вам с этим человеком очень хорошо вместе, очень хорошо. Бывают моменты, когда вы просто в друг друге растворяетесь, но это не любовь. Это, я бы даже так сказала, да, вот это общее гадание. Я не могу четко просмотреть, кто и как, но больше мне идет как родство душ. Понимаете, как будто бы вы родственные души. Вы, может быть, в прошлых воплощениях были вместе, например, не как любящие друг друга люди, но как семья. Например, вы могли быть там мать и сын, отец и дочь, брат, сестра. В таких вот отношениях вы были. То есть вы друг друга знаете. Из прошлых жизней между вами есть связь, между вами есть чувство. И это чувство любви, но оно такое больше платоническое, понимаете? И в этой жизни, повстречавшись, вы, конечно же, ваши души друг друга узнали, друг другу обрадовались, и вот вы и притянулись. Любовь ли это? Ну да, это любовь, но это не та чистая, искренняя, да, которую мы все ждем, на которую мы все надеемся. Мужчина в этих отношениях, он просто мечтатель. Смотрите, вот бабочка, да, вот она, видите, какое крыло красивое, и вот он такой летает. Он просто летает в каких-то мечтах, в каких-то надеждах. Он бабочка, вы такая прекрасная бабочка. То есть ему однозначно с вами очень-очень хорошо. Но это все мечты, это все иллюзии, это ожидание любви, ожидание чувств. То есть вот с вами он чувствует себя очень гармонично, да, и он верит, что наступит такой день, наступит такой волшебный час, когда он действительно ощутит вот ту прекрасную любовь всем своим сердцем, всей своей душой. Но опять же таки, да, он сам себя на это настраивает, накручивает, и он реально путает дружбу с любовью. Понимаете, такой момент идет. Что касается вас, ну вы в этом плане, кстати, более четко стоите на своей позиции, да, более вот как-то ножками стоите на ногах, вас к этому человеку однозначно тянет. Есть моменты, которые вас, в нем, скажем так, восхищают. Есть моменты, которые для вас идут каким-то вот прям, знаете, чуть ли не бонусом, да, что вы считаете, что, зато там не пьет, да, зато он не азартный, зато не бьет, зато с квартирой, да, то есть какой-то бонус, профит в нем вы усматриваете, да, то есть вы его тоже к нему хорошо очень относитесь и душевно, а если спросите себя, любовь ли это, ваша душенька скажет вам, нет. Это не любовь. Это глубокая душевная привязанность, но это никак не любовь. Мои милые. И знаете, вы в таком состоянии, когда
Вы можете с этим человеком быть вместе, вы можете даже с ним делить постель, но при этом у вас в голове совершенно другой человек находится, вернее, образ другого человека, образ, ну не знаю, какого-нибудь прекрасного принца, который должен появиться в вашей жизни. То есть образ, который вы ожидаете. Мои милые, я вижу, что вам вместе хорошо. Даже многие, может, даже вместе и живут. И даже, может быть, и страстные отношения между вами. Но как ни крути, вы всегда идете по разные стороны. У каждого свой подход к жизни, и у каждого свое отношение к этой жизни. Понимаете, мужчина смотрит в одну сторону, а женщина смотрит в совершенно другую сторону. В голове у вас кораблик. И у вас, и у него. Это общее. Кораблик, который, ну, скажем так, призван и того, и другого человека отвести к своему счастью, к своей любви. Это не вы друг для друга. Это совершенно разные люди. Мои милые, я вижу, что на этом песке девочки очень четко это ощущают. Если вы это ощущаете, знайте, что это ваше гадание. Если вы скажете: нет, я своего мужа люблю, там, жениха, там, любимого, тогда это не ваш песочек, вам не подходит. Я вижу, что здесь два человека просто обманывают. Да? Они играют в любовь. Эта любовь, она, ну, не настоящая, скажем так, да? Это сказочка, в которую вы верите, в которую вы сами себе придумали. И вы, и ваш любимый мужчина, ваш партнер, да, любимый, нет, это партнер. Смотрите, здесь момент, который острый очень момент есть. Здесь вообще у нас ящерица. С его стороны тоже ящерица, с вашей стороны ящерица. И причем и у одной ящерицы кинжал, и у другой. Знаете, ящерица — это что-то прошлое, что не дает покоя, что мешает, что не дает построить хорошие, крепкие отношения. Либо наоборот, заставляет держаться за те отношения, которые, ну, на данный момент у вас есть. Честно скажу, не стоит, оно того не стоит. Плюс еще с вашей стороны я вижу змею. Змея очень крупная. То есть кто-то в вашем окружении против этого человека. Кому-то этот человек очень-очень, скажем так, не симпатичен и не нравится. Возможно, вас пытаются, например, от него отговорить. Либо делают все возможное, чтобы именно разбудить в вас эту мудрость, и чтобы вы, скажем так, очнулись от этого заблуждения. Так. А с его стороны я вижу два человека. Либо это его, например, бывшая семья, либо это его родители, либо дети, вот кто угодно с его стороны, кто реально на себя очень сильно много отвлекает его времени. И вы ревнуете, и вы не уверены, и он тоже не уверен. Понимаете, вы как будто бы оба уговариваете себя на эти отношения и говорите, что да нет, мы для друг друга созданы, все там стерпится, слюбится, и все у нас будет просто прекрасно. Должно пройти время. Смотрите, вот эти два человека, они никогда не дадут вам покоя. Они постоянно будут влазить в ваши отношения, всячески их, например, там рушить, ломать, бить, ну не знаю, придумывать какие-нибудь там для вас квесты. И с вашей стороны есть человек, который тоже любой ценой будет пытаться повлиять на это все и не дать этим отношениям состояться. Кстати, хочу предупредить, что если у него, ну скажем так, мама сильно против вас, либо какая-то бывшая его сильно против вас, знайте, что может прибегнуть к какому-нибудь очень сильному магическому действию, либо очень сильному психологическому шантажу, не знаю, давлению, вот как хотите. Это общий песочек. Еще раз говорю, у кого-то будет так, у кого-то будет по-другому. На мой взгляд, иногда психологическое давление, оно намного, скажем так, сильнее, чем та же магия. Понимаете, магия — это энергетика, а психологическое давление — это и энергетика, плюс и сама эмоция человека. Понимаете, вот такой момент может быть. Будьте аккуратны, потому что может быть такая ситуация, что просто человек вот этой бабочкой упорхнет, потому что его, например, там позвала тень прошлого. Вот у него, кстати, эта тень прошлого, она здесь стоит очень четко на его жизненной дороге. Вы тоже человек с прошлым, да, либо с прошлыми какими-то ситуациями, может даже обидками, но вы отпустили это прошлое, либо, по крайней мере, вы можете сбросить себя, это все отпустить. Он нет. Тень прошлого будет всегда рядом с ним, всегда будет стоять, всегда его будет тянуть просто, знаете, каким-то мертвым грузом вниз. Человек, он
Знаете, скорее всего, он какой-то очень обязательный. И если он там что-то пообещал, что-то он там, ну, скажем, придумал, надумал себе, да, что-то вот поклялся, он будет это нести, эту ношу, несмотря ни на что, несмотря ни на все там неприятности и трудности. То есть вот эта обязательность, она его в этом случае губит. Вы человек очень специфичный, да, вы прагматичный человек, тоже обязательный, но вы имеете хорошую интуицию, вы имеете хорошее ощущение себя в этом мире, и вы для себя можете вот прям понять, да, вот четко вот выстроить план, дорогу, как мне идти, кому мне идти, что мне делать, от чего я могу отказаться, от чего нет. То есть у вас все как-то более проще, да, вы больше там зациклены на свой собственный внутренний мир, а он нет. Он как будто бы он всем обязан, да, такой человек с высоким уровнем социальной ответственности. И даже может быть такой момент в ваших отношениях, когда он тоже будет чувствовать, что он и вам обязан с вами вот там, ну не знаю, жить, да. Но тут даже не то, чтобы жить, может быть, как-то терпеть что-то от вас, не знаю. Ему есть моменты, которые ему не нравятся в вас. Он считает вас очень упрямой и очень несговорчивой, капризной, вот. Это ему не нравится, но он готов с этим мириться, потому что он человек обязательный. То есть вот такой момент происходит, мои дорогие. Что я хочу вам сказать? В чем сила вашего притяжения? Да в том, что вы родственные души, в том, что вы друг друга узнали, в том, что вам с друг другом хорошо, в том, что вы оба живете в каком-то вот, ну не знаю, иллюзорном, сказочном мире, и оба два сердца одиноких встретились, жаждут любви и жаждут счастья. И каждый надеется, что вот именно с этим партнером мне будет хорошо, потому что по душе притянулись, увидели, рассмотрели друг друге какие-то хорошие качества и характеристики, может быть даже какая-то идеализация даже пошла. И с этого у вас все и стартануло, кстати, так у вас и продолжается. Но в будущем я вижу, что любовь, и будет любовь у вас, мои дорогие женщины, девушки. Вы влюбитесь, а этот человек, ну, он останется, скажем так, не в удел. Вот такое гадание у меня получилось. Кого вы влюбитесь, буду смотреть в других гаданиях. На этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.